Это новости экономики в прямом эфире телеканала «Якутия-24». В студии работает Нюрбуяна Иванова. Китайская Народная Республика выразила крайнюю заинтересованность в дополнительных поставках по газопроводу «Сила Сибири». В «Газпроме» отметили, что окончательно объемы еще не определены, соответственно, цена еще не обговорена. Срок начала поставок по «Силе Сибири» остается прежним – с 1 декабря. Объем начальных поставок составит 10 миллионов кубических метров в сутки. Напомним, что «Газпром» и китайская CNPC в мае 2014 года подписали договор о поставках российского газа в Китай по так называемому восточному маршруту. Договор заключен на 30 лет и предполагает ежегодную поставку 38 миллиардов кубометров российского газа в Китай по газопроводу «Сила Сибири». Строительство моста через реку Лену в Якутии по предварительным подсчетам оценивается в 60-65 миллиардов рублей. Уже получено положительное заключение Минэкономразвития России с точки зрения окупаемости. Об этом в интервью газете «Ведомости» сообщил глава Якутии Айсен Николаев. Ранее строительство моста в Якутске оценивалось 70-80 миллиардов рублей. По его мнению, это один из немногих транспортных проектов в стране, который может окупаться за счет снижения прямых бюджетных затрат. Только за счет сокращения прямых расходов бюджета республики на северный завоз экономия составит 3,5 миллиарда рублей в год. Сократятся и расходы на выплаты процентов по кредитам под северный завоз компаний с госучастием. Общий эффект составит 6-7 миллиардов рублей в год только благодаря мосту, отметил глава региона. Российские авиакомпании в январе-апреле увеличили перевозки на 11,8%. Поток составил более 34 миллионов пассажиров. Это следует из данных Росавиации. Так, Аэрофлот за отчетный период увеличил перевозки на 12,6%, S7 на 11%. На третьем месте авиакомпания «Победа», которая перевезла 2 миллиона 700 тысяч пассажиров и увеличила объем перевозок сразу на 45%. Алмазодобывающая компания «Алроса» на международном аукционе по продаже алмазов специальных размеров в Израиле реализовала 120 алмазов общей массой 1940 карат, в том числе 2 крупных алмаза весом более 50 карат. Суммарная выручка от продаж составила более 10 миллионов долларов США. В торгах принимали участие компании из Израиля, Бельгии, Индии, США, Объединенных Арабских Эмиратов, России и Гонконга. Крупное сырье стабильно пользуется популярностью у диамантеров Израиля. Прошедший аукцион третий по счету в этом году. Это наш самый высокий результат по выручке на израильской площадке в 2019. До конца года мы планируем здесь еще 3 аукциона и рассчитываем на сохранение спроса со стороны клиентов. В поселке Нижний Бестях Мегино-Кангаласского района стартовало строительство спортивного комплекса с универсальным залом и плавательным бассейном. Объект будет завершен в конце 2020 года. В комплексе расположится первый в районе плавательный бассейн, зал на 500 зрителей, специальные залы для аэробики, настольного тенниса, силовой подготовки. Общая площадь объекта составит свыше 7 тысяч квадратных метров. На строительство комплекса в 2019 году предусмотрено 349 миллионов 700 тысяч рублей. Уровень софинансирования из федерального бюджета составит 92%. Общая стоимость строительства объекта с учетом сдачи в 2020 году составит более 858 миллионов рублей. На ремонт дорог в городе Алекминске выделят 50 миллионов рублей. Накануне региональный Минтранс подписал соглашение о софинансировании ремонта с администрацией Алекминского района. На ремонт улиц и дорог Алекминска из средств Дорожного фонда Якутии выделено 25 миллионов рублей. Из средств Дорожного фонда 20 миллионов рублей. Из средств города 5 миллионов рублей. Работы будут проведены в рамках подготовки к 90-летию района, 385-летия со дня основания Алекминска, 150-летия Спасского собора и проведение республиканского ИСЭХа Олонхо в 2020 году. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических новостей на Якутия-24.